Минулої суботи завершився наймасштабніший трофій рейд України. Імена переможців у різних категоріях вже відомі. Але навіть просто дістатися фінішу у цих змаганнях це вже велике досягнення. Чим запам'яталися Україн-трофі його учасникам, а також в яких умовах довелось працювати команді Інтера, далі у сюжеті. Украина трофи это шесть тяжелейших этапов среди болот. Старт в Киеве, финиш на Шацких озерах. Гонка ломала и людей, и машины. сегодня пилоты курят бамбук и пляжным делом рулятся. А вся похота, вся, весь труд положен на штурм, который тащит на себе лебедку. Одна из главных интриг соревнований развернулась вокруг 201-го экипажа Виктор Янукович, Виталий Майборода. На предпоследнем этапе гонки у чемпиона прошлогоднего Украина трофи отказал автомобиль. Заканчивать этап пришлось вручную. Так каждый день полдня и... Видишь, лидируешь, а потом какая-то техническая поломка. За ночь команда сумела восстановить автомобили. Доехать до финиша, это самое главное. Янукович и Майборода отыграли потерянное время. Финиш! Но далеко не всем улыбалась спортивная удача. Трасса стреножила гонщиков из Харькова. Они выехали на финальный этап на честном слове и на трех колесах. Не хватило техники, конечно. Силы человеческие выдерживают, а техника нас не выдерживает. Харьковские кулибины делали все возможное, чтобы машина дошла до конца. Даже нашли противовес, чтобы она не перевернулась. Знакомьтесь, Сергей Каминский, противовес. Желание доехать до финиша заставляет быть противовесом. Люди на Украинотрофе оказались крепче машин. Последний этап гонки. Казалось бы, все самое опасное уже позади, но трасса может проявить свой жесткий и даже жестокий характер в самый неподходящий момент. Экипаж номер 110 почувствовал это на себе. Один неосторожный поворот руля, и гонщик ломает руку. Был очень сильный удар. Я пытался его править, уже так хрустело, но Вижу, что ничего не то самое. Он выходит из шокового состояния, но руку сводит от боли. Тут же прибыли спортивные медики. Такие травмы обычное дело на гонке, говорят врачи. Это первая серьезная травма на трассе, и, надеюсь, и последняя. Вадим Подоляка решил финишировать с поломанной рукой. А экипаж телеканала Интер тем временем собрался обследовать контрольную точку, где 110-й попал в переделку. Сейчас нам надо возвращаться, возвращаться да? Или туда? Нам надо туда И наша машина крепко увязла в трясине. Можно попробовать подкопать под слой дерна и. И, может быть, верхний слой свалится вниз. Экипаж 106-й машины вызвали у нас истресины, но сам при этом так и не смог взять контрольную точку. Неписанный закон джиперов гласит – помоги сопернику, и когда-нибудь он поможет тебе.